Думаю, это видео вызовет новую волну возмущения среди тех, кому не дают покоя украинские беженцы. Вначале я думала не показывать эту поездку на своем канале, но потом передумала. Хочу рассказать про парк развлечений Исла Магика и этим видео сказать огромное спасибо организаторам нашего отдыха, Ассоциации защиты беженцев АКСЭМ и спонсору Кайшабанк. На двух больших автобусах мы отправились из Херес-де-ля-Фронтера в столицу нашей автономии Андалусия, город Севилья. Это недалеко, около 80 километров, и примерно занимает час езды. Небольшое дополнение. Эта поездка была ровно год тому назад, когда мы все находились на нулевой фазе программы защиты. А сегодня я сделала этот небольшой обзор и с удовольствием вспомнила, как это было. А тем, кто собирается в Исла Магика, будет наверняка интересно увидеть, что же представляет из себя парк внутри и какие там есть развлечения. Уверена, с прошлого года Исла Магика не изменилась. Встречали нас воздушными шариками в цветах украинского флага. Нас много, пока ничего не понятно, но интересно. Мы получили свои билетики, за которые огромное спасибо. Сейчас отправимся внутрь. Мне, конечно, всплывают воспоминания о Диснейленде. Буду сравнивать какое-то время, но буду просто получать удовольствие. Давайте разбираться. Стоимость на входные билеты на официальном сайте Исла Магика начинается от 23 евро. Для нас, как вы уже поняли, это был подарок от испанского банка с названием Кайшабанк. Когда вы вошли на территорию, все развлечения для вас бесплатны. Выбираете, на чем хотите кататься, становитесь в очередь, ждете, наслаждаетесь. Но не так все быстро и просто, как кажется. Сначала нужно разобраться, и лучше это делать с картой всего парка, а не бродить в неизвестном направлении, как это делали мы. В общем, в этой части мы пошли на обум, планом не пользуемся. В этой части были детские аттракционы. Идем искать более взрослые. Не знаю, зачем я это сравнивать с Диснейлендом. Конечно, это все совсем не то. Но ничего, сейчас будем искать что-то интересное. Уверена, что здесь это есть. Как вы поняли, я была в Диснейленде, но нет смысла сравнивать, это два совершенно разные парка. Но один нюанс общий у них все-таки есть, это огромные очереди. Чтобы прокатиться на аттракционе, нужно то еще терпение. Пока стоишь в очередь, можно наблюдать за другими. Это делает ожидание немного веселее. Но те, кто смотрел мое видео «Испанские странности», помнят, что постоять в очереди у испанцев в крови. Ну, любят они это дело, ждут спокойно, не нервничают и даже получают от очередей удовольствие. Мы старались сделать так же, как и они. Пока еще не страшно, да? Пока нормально. Нет, нет. А вот как немножко. Так, знімаю просто спуск, чи нас знімати, чи що знімати, я не знаю. Спуск, наверное. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, честно говоря, было страшнее орать, чем кататься. Было круто. Ну, короче, реально стоило стоять 30 минут на самом деле. Очень прикольно, очень весело. Очень сложно, потому что хотелось все заснять и хотелось ощутить эту приколясную атмосферу. Ну, блин, одновременно все делать реально сложно. Кстати, телефон запрещен на горке. Ну, ничего. Лично для меня, пожалуй, вот этот аттракцион был самый яркий, мокрый, свежий и прохладный. На нем стоило кататься несколько раз. Сиросом. Да. Так, ну что, дубль 2, поорем, помокнем. Прикольно, дуже прикольно. Одне прикольно, тому що не можу знімати, коли катаюся. А в остальному все дуже-дуже класно. Мокро, свіжо, прохладно.
В наш отдых входили не только развлечения, но еще и перекус. Вот на него мы как раз сейчас и отправляемся. Сначала нам выдали билетики на получение ланчбокса, а затем начался квест «Найди себе свободное место в огромном фудкорте». Ну и святое – очередь. Без нее в Испании практически никуда. В голубых футболочках это волонтеры, они помогали нам на протяжении всего дня. И ланчбокс выглядит вот таким вот образом. В белой баночке это мороженое, пачка чипсов, кетчуп и гамбургер, а также бутылка воды. Не Макдональдс, но все было вполне себе съедобно. Фудкорт огромный, но, как видите, людей тоже очень много. И в то время, пока мы ели, нас развлекали веселыми песнями и танцами. Были у нас мысли покататься на этих американских горках, они еще есть. Но сомневаемся, потому что мы только что покушали и не уверены, что это хорошая идея. Хотя, честно говоря, выглядит немножко стрёмно. Все летают вверх-вниз головой. Пожалуй, мы вернемся сюда немножко попозже. Так. Не знаю, виглядає дуже страшно, но я дуже хвилююсь тільки за телефон. Трошки за себе. Так. Поїхали. Прикольно! Ну вот сделали очередное заключение. Все неплохо, но очень-очень коротенькие моменты катания. Стоишь в очереди, какие-то очереди вот стояли час, а катаешься 1 минуту. Ну что-то несерьезно. В этот день мы успели покататься на 5-6 аттракционах, при том, что совсем не напрягались. Много времени ходили по территории или просто сидели в тенечке. После еды силы покидают, поэтому постарайтесь попасть как можно на большее количество развлечений до обеда. И все-таки хочу вспомнить Диснейленд. На каком-то этапе у меня там открылось второе дыхание. Я была все время в каком-то неописуемом восторге, не хотела уезжать, и до сих пор у меня есть идея отправиться туда на 3-4 дня. Вернусь ли я в Исламанику? Не знаю. Парк милый, время провели замечательно, но, скорее всего, что второй раз я туда не поеду. Кто живет в Испании? Что посоветуете из подобных развлечений? Какие места стоит посетить? И вообще, что, по вашему мнению, must-have на посмотреть в этой замечательной стране? Буду благодарна советам от бывалых. На этом сегодня все. Но увидимся очень скоро. Уже готовлю новое видео, которое полностью посвящу вашим самым популярным вопросам о программе защиты, о переезде, адаптации и многом-многом другом. Так что не стесняйтесь, пишите, спрашивайте. И не забудьте подписаться и включить оповещение, нажав на колокольчик, чтобы не пропустить все самое интересное. Пока-пока!